Добрый вечер, дорогие телезрители. И снова в эфире национального телевидения «Будничный суперпрайм». Не пропустите главное. И мы его ведущие Дмитрий Аргунов. Собственно, персона и Александра Салих. И в самом начале я бы хотел сразу сделать такое краткое введение в тему нашего сегодняшнего разговора, которое… Саша, не заметила ли ты, что в последнее время участились случаи освещения тех или иных проявлений насилия, которые наши с собой сограждане, согорожане, что ни попадя, применяют по отношению друг к другу? Да, я заметила, и вообще без газового баллончика на улицу в вечернее время не выйдешь. А мужчины так запасаются битами и ножами. Но, лишь бы это не стало, скажем так, повседневной тенденцией, но минувшие, скажем так, резонансные дела, которые касаются применения нашими согражданами насилия по отношению друг к другу, которые стали более-менее резонансные, подтолкнули нас. Я выступил своего рода застрельщиком. Такой предыдущий разговор, в котором принимали участие двое из нашей сегодняшней аудитории. И мы надеемся, что мы сегодня попытаемся раскрыть, правомерно это какие-либо суждения в отношении фактов насилия или нет в составе нашей замечательной сегодня аудитории. И вначале, конечно же, поскольку в нашем установочном эфире, в котором принимали участие Тургун Попов и Надежда Васильева, звучали не то чтобы обвинения, да, а очень много призывов к правоохранительным органам. И получается, заместитель главы городской полиции Владимир Михайлович Арбузов у нас первым, скажем так, расскажет немножко. Ну, я бы не сказал, что нужно с сухим языком очень, да, но, Владимир Михайлович, согласитесь, что я не говорю, что случаев насилия стало больше. Наверное, стало больше освещать эти самые случаи насилия. Добрый день, Дмитрий, уважаемые телезрители. Действительно, статистика эта у нас, она приводит сухие цифры. Пик по преступлениям на территории города Якутска пришелся у нас на 2006 год. В тот год у нас было зарегистрировано, слушайтесь в эти цифры, более 12 тысяч преступлений. 12, если быть точным, 12 700. С тех пор усилиями городской полиции, усилиями всех правоохранительных органов на территории города Якутска удалось сбить эту волну. И с тех пор преступность на территории города только снижалась. Сейчас она не превышает уровня 5100, это у нас 2012 год, 3700 это 2013 год, 2014 год, тоже порядка 3500 преступлений. Сейчас мы вышли на цифру порядка 3000 преступлений за 9 месяцев текущего года. Преступления они были всегда они совершались. Однако сейчас век развития высоких технологий, особенно век развития различных интернет-мессенджеров. На Дальнем Востоке у нас получил распространение мессенджер WhatsApp, в котором чего только не печатают, но не всегда, конечно, это соответствует действительности. Либо потом идут какие-либо комментарии, которые тоже не всегда они соответствуют действительности. Происходят различные обсуждения в интернет-сфере, в блогосфере. Интересно за этим иногда смотреть, но работа она идет в данном направлении. И действительно информированность, сейчас больше информированности, действительно больше информированности. Кто знал, что столько преступлений тогда? Я думаю, что как бы по итогам 2013 года, привожу вот эту цифру, вот этот год, да, МВД Российской Федерации было признано самым открытым ведомством среди всех ведомств в России. С тех пор мы как бы удерживаем эту планку, мы говорим о преступлениях, мы говорим о преступности, но мы не констатируем факты, мы еще с ней боремся. Если брать тяжкие, особо тяжкие преступления, то если берем умышленное убийство, у нас раскрытие практически 100%, тяжкие телесные повреждения, повлекшие смерть, тоже 100%. Работаем в тесном контакте со Следственным комитетом. Ну, в принципе, кратко у меня. Владимир Михайлович, а как вы говорите, в современных условиях, эпоху, скажем так, различных видео, в том числе и технологий, работается, скажем, ну, чуть ли не в прямом эфире. Помните, фильм был такой «Враг государства» или что-то такое, в котором за человеком буквально следили за каждым шагом. Да? Мы же пока не можем говорить, что за каждым шагом следить большой брат, да? Но, тем не менее, наличие вот этих камер наблюдения, наличие тех или иных охранных систем позволяет говорить, что, ну, можно сказать,
жизнь онлайн идет. Да? Чуть что человек там плюнул не туда, ну, это может зафиксировать камера, согласитесь? А вот фиксируют камеры случаи такие. Опять же, вот вернусь к тем резонансным преступлениям. Человек приходит в клуб, зарезал там своего обидчика, получается. В другом клубе под утро уже что-то не поделившие компании уже при помощи автомобилей сводят счета. Да? Третий случай, там, не знаю, на дороге подрезали, аргументом выступает топор, да, или в худшем случае там, травматический пистолет. Вообще вот эту тенденцию, вы считаете, что можно ее сломить только лишь усилиями правоохранительных органов? Или в чем заковыка всего вот этой нехорошести? А? Вы знаете, ну вот здесь вот я вижу, не могу сказать, что мы все молодые, мы, наверное, уже как бы среднего возраста. Давайте вспомним, на чем мы воспитывались. Какие у нас были идеалы, какие фильмы мы смотрели, какие книги мы читали, к чему мы стремились. У нас была все-таки идеология определенная. И вот мои родители меня воспитывали в каком ключе? В том, что я не могу пройти мимо, если что-то происходит. А у нас вполне может идти драка и спокойно стоять 10 автомобилей. И вы знаете, что сейчас что делают люди, когда видят какое-либо преступление, либо правонарушение? Снимают на сотовый телефон. Это вот все могут сказать. Никто не додумается по этому сотовому телефону хотя бы сначала позвонить в полицию, а потом уже начать снимать. В этом проблема. Они снимут, никому ничего не скажут, захотят, я назову, наверное, без прикрас дешевой славы, выложат в YouTube, либо отправят по WhatsApp. И потом будут смаковать подробности, кто виноват, кто прав. В этом проблема. В случаях, из-за чего, вот я рискую, конечно, немножко выглядеть таким сексистом, да? Но в наше вот время, когда мы становились как личности, да, женщины не дрались на ринге. Женщины не били друг друга ногами по лицу, как в случае с 18-й школой, да? Может, все-таки в хранительницах наших очагов, властительницах наших сердец дело, ну, они являются мерилом своего рода такого ужесточения общества, да? Но не в них дело, а в том, что они действительно являются как бы отражением тех процессов, которые у нас происходят в обществе. К сожалению, не только в нашей стране, но в целом в мире растет жестокость среди девушек. Да, и вот эти данные есть. Я помню, как мы тоже зафиксировали рост правонарушений вот среди девушек. Допустим, в 2001 году, 2000 год, если как кто-то у нас студенты были правонарушители, это в основном юноши, да, и вдруг у нас с какого-то момента, вот, кстати, где-то 6-7 год, пошли девушки. И заинтересовалась этим вопросом, подняла литературу, оказывается, этот рост идет во всем мире. То есть я бы, во-первых, не стала говорить только о нашей стране и о нашем городе. Да? К сожалению, вот эти процессы появления, усугубления форм агрессивного поведения, они присущи не только нам. Синтия Ротрек. Да. Виновата во всем. Да. Ну, Но не Синтия Ротрек, это тоже просто отражение тех процессов, изменения той роли женщины. Она вот стала как с мужчинами наравне, да, эмансипация и так далее. Очень много таких процессов. Я могу там пойти в шахту, там, ну, такие экстремальные виды вот такой эмансипации. И действительно, и почему можно мальчикам драться, а мне нельзя? И я тоже пробиваюсь в этом обществе, я агрессивна, я такой же лидер. Это, конечно, влияет на девушек. Безусловно, меняется поведение. Вообще, определенный уровень агрессии, вот, да, значит, агрессивности, это присуще всем людям, всем живым существам, для выживания необходимо. Но она всегда культурно регулировалась. Культурно регулируется вот это проявление агрессивности. К сожалению, я с вами совершенно согласна. Да? Когда идет переход в обществе, когда общество постоянно меняется, ценности меняются, у нас вот эти нормы, которые регулируют наше поведение, к сожалению, они вот не сформированы у очень многих. Вот нас действительно формировали немножко по-другому. Да? Нельзя пройти мимо, мы должны помочь. Вот. Но это тоже не удерживало в период перестройки всех от нас от агрессивных форм поведения. Что-то еще другое играет, какую-то другую роль. Вот. Но здесь я просто хочу сказать, что действительно
у нас очень многое изменилось в обществе. И Институт психологии Академии наук города Москвы, да, он провел экспертный опрос и опросил психологов, кандидатов, докторов наук, которые занимаются проблемами нравственности, ценности, агрессивного поведения. И они проанализировали исследования с 1981 года по 2011. Так вот, изменение агрессивности началось еще в 1981 году. Именно агрессивных форм поведения. Мы говорим именно об агрессии, не об агрессивности, а об агрессии. Агрессия – это именно форма поведения, когда я хочу причинить вред кому-то специально, целенаправленно и причиняю его. Вне всяких норм, этик и так далее. Я могу это словами унижать, могу там в WhatsApp выложить что-то, какие-то фотографии, это тоже у нас преступление, да? Рассказать о чем-то о личной жизни. Я по-разному это могу продемонстрировать. Так вот, с 1981 года, как говорят, что это уже было вот проявление тех форм, какого-то изменений, которые потом привели у нас вот к перестройке и к другим процессам. Но самый пик, когда произошло изменение, это 91 год. Вот 91 год точка, когда у нас агрессия стала вырастать, и она выросла где-то в 3-2 раза по сравнению с 81 годом в нашей стране. А альтруизм, доброта, взаимопомощь резко стала падать. И также упала. Вот такая кривая. Надежда Михайловна, я Да. не буду говорить за 81 год, но вспомним год эдак, по-моему, несколько столетий до нашей эры. Да? С чего началась величайшая Троянская война? Я склонен, скажем так, проявление вот той агрессии, которую мы все видели чуть ли не онлайн в клубе «Зодиак», и Троянской войне видеть нечто общее. Везде было, скажем так, ищите женщину. То есть агрессивное поведение мужчин, скажем так, в местах общего скопления, будь то ринг, там, на ринге понятно. А вот, скажем так, в присутственных местах, они ведь хорохорятся перед женщинами, да? Нарабатывают очки. Сидит там, допустим, Саша, будь она не замужем, я бы, проходя мимо, тоже постарался бы как-нибудь, но не ударив кого-нибудь. Для этого же не нужно стреляться, я не Да. знаю, там поножовщину Да. устраивать. И вообще вот я заметила то, что Надежда Михайловна правильно сказала, что в наше время вот будут забивать человека, человек пойдет мимо, потому что он спасает свою попу. Если он пойдет и даст сдачи, то есть защитит этого человека, да, на которого напали, то его тоже побьют. Может, даже и убьют. Да, а таких героев мало, которые вот, несмотря ни на что, идут и защищают. Нет, я все-таки остаюсь при своем мнении, несмотря ни на что защищаю. Да? Елену Прекрасную в Троянской войне никто не обижал, не это самое, тоже защищали вроде как бы, да? Культуролог, что можешь сказать? Про Елену Троянскую? Да не про Елену Троянскую, вообще про модель поведения, когда мужчина хорохорится и, скажем, нарабатывает очки перед женщинами. Не, мне вообще кажется, что мы обсуждаем, что вот всплеск преступности, который произошел вот недавно, да? Моя версия в том, что вот этот кризисный год, 2015, он все-таки нервозности в обществе прибавил, и это отразилось За счет курса на доллара? каком-то... Ну, когда у человека... И вот тут роль женщин может быть в том, что вот раньше он мог ей купить iPhone, а теперь не может. Она его пилит, он идет напивается в клубе, а когда он пьяный, он, значит, попадает в вот такие ситуации. Заденет кого-то, еще что-то. Вообще нервозность в обществе вот из-за этого кризиса, мне кажется, немножко выросла. Но при этом все равно те меры, которые антиалкогольные, особенно в республике, принимались с 2010 года, они вот отразились как раз на этой статистике. И слава богу, тем не менее, ситуация стабильна. Просто сейчас есть какой-то небольшой рост нервозности в обществе, который вот выражается в этих тех самых пресловутых алкогольных психозах, процент которых очень сильно снизился благодаря, но сейчас, видимо, он начнет Саша немножко... хочет- с тобой Да, то есть вы поспорить. хотите обратиться к женщинам, чтобы они стали немного мягче и Да, не пилите нас, пожалуйста. Нам и так тяжело, да. Добывать для вас деньги. Да, мы купим Зарабатывать айфон, на вот сейчас, айфоны для вас, да, на оплаченные закончится кризис, и мы всем вам айфоны купим.
Ну, Как-то так. тут женщин тоже нужно понять, потому что тут и дети, и семья, и прочее. То есть, ну, вообще, я обратилась бы и Поэтому к они мужчин- дерутся, да? Поэтому они дерутся, да? И обратилась бы и к мужчинам, и к женщинам, что действительно в первую очередь все-таки нужно как-то вот понять, что изменения, вот теперь изменения – это часть нашей жизни. Они были, есть и будут. И мы должны жить в условиях изменений. Вот это самое главное. И не провоцировать вот эту нервозность у своих детей, потому что дети, они вот просто чувствуют, что что-то не в порядке, и идут там и драться, и что-то делать. Они чувствуют, и разговариваем мы при них прямо, откровенно, вот что мы будем делать, вот у нас там сокращение, вот нам денег не хватает, я тебе это не куплю и так далее. Да? Вот здесь, конечно, нужно все-таки понять, что от взрослых очень многое зависит, и попытаться, как бы мне было трудно, да, вот эти разговоры немножечко как бы снизить, особенно в присутствии детей. И вообще надо хорошо понимать, мы уже не будем никогда жить в эпоху стабильности. Вот это надо очень четко понять. Всегда у нас будут изменения, и к этому надо быть готовым. То есть мы должны быть готовым к тому, что постоянно что-то будет меняться. И детей этому учить жить. Но при этом и во всех условиях оставаться человеком. На какие-то смотреть какие-то общие ценности. Помощь родным, помощь близким, не оставлять другого. Вот только так мы можем выжить, по-другому никак. То есть, Надежда Михайловна, следующее поколение мы уже можем воспитать без агрессии. Ну, насколько я так не могу сказать, мы можем воспитать без агрессии, но все-таки, если мы будем хорошо понимать, что действительно, во-первых, поколение наших детей живет в другом мире, и мы уже живем в другом мире, что этот мир всегда меняется, и мы должны их готовить к тому, что мир будет меняться. Вот ты вот должен понимать, что ты вот в любой ситуации, и ты должен быть уверен в себе, что ты выплывешь. Представьте себе, что ваша жизнь – это река, и вы плывете по реке. Один там будет вот так вот надрываться, да, вот так вообще, вот, и он выбится из сил. Второй так вообще ничего делать не будет, его там будет бить туда-сюда. А третий будет плыть вот так потихонечку, разводя руками, направлять себя куда-то, да. Вот тут такое течение, я вот так вот сверну, и он выплывет далеко к нужной цели. Вот я просто вот так вот прошу. Товарищ Салих, не идеализируйте, пожалуйста, скажем так, роль родителей и так далее. Они заняты, вот как Алексей сказал, заняты зарабатыванием денег. Да? Они полагают, что школа, детские сады и так далее берут на себя все вот эти функции. А дети в это время, да, В телефоне. Вот так сидят. Ладно, там в телефоне еще там насилие, оно такое мелкое, да, шарик бегает за шариками, проглатывает, да, а вот в видеоиграх и компьютерных играх, да, там кровь хлещет рекой. И они на 90%, как бы сказать, времени-то вместо того, чтобы пойти и контролируемое, скажем так, насилие, они насилие-то получают практически недозированно. Если с ящика будет идти вот эти... Все обвиняют наш канал в том, что мы слишком позитивны. Мы должны быть позитивны. В этой волне негатива и насилия, которая льется со всех каналов, да, мы должны быть позитивны. Мы должны показывать достижения своих сограждан тоже. В том числе там удачи в спорте. Не знаю. Но, кстати, вот товарищам спортсменам у меня очень такое двоякое отношение. Да? Вроде бы они культивируют факт проявления насилия, регламентированного. Да. Регламентированного, я в начале передачи сказал, да? На ринге там и так далее. Что Тургун Попов, что Целестин Янович занимаются детьми, секции. И мы начали, скажем так, выяснять, сколько стоит и вообще достаточно ли это и так далее. Вот позиция такая, больше будет секций бесплатных или там за символическую плату, дети будут меньше страдать всякой фигней. Мне хотелось бы отметить, что мы не культивируем регламентируемое насилие, да, а мы пропагандируем здоровый образ жизни. Да. Но любые И единоборства – это проявление насилия. Ну насилие это же спорт, просто спорт. Поэтому хотелось бы подметить. Вот я согласен со своими этими оппонентами, сейчас вот говорили, что правоохранительные органы, что вот психологи, да, но полностью перелаживать вину на общество и на те деяния, которые происходят во всем мире, да, там технологический процесс, вот сейчас говорили, что информация быстрее доходит, да, насилие. Виноватым во всем мы сами, родители, вот, люди, которые вот, воспитываем своих детей. Мы же можем контролировать, чтобы он не сидел там за компьютерной игрой, запретить ему играть, вот, чтобы он пошел в спортзал. Вот правильно сказал вот сейчас коллега, что родители сейчас, мужчины, зарабатыванием вот на iPhone своей женщины. Вот. Мы заняты этим сейчас. Поэтому винить в этой ситуации надо только себя, самих. Вот наше поколение, которое мы вырастили сейчас, поколение Пепси, которое вот
без идеологии, без каких-то Давай патриотических... вопросы поколений сразу после рекламной паузы, которая наступает прямо сейчас на эфире национального телевидения. Рассмотрим обязательно. И пока вы смотрели рекламу, очень подкованные в теоретическом отношении наши сегодняшние гости обвинили меня излишней агрессии. Сказали, ты как Дарт Вейдер не контролируешь виды проявления своей силы и так далее. Да? Но я хотел бы все-таки продолжить наш прерванный разговор с Тургуном Поповым и с Селестином Янычем по поводу того, что спорт и, ну, скажем так, горнило настоящих мужчин, да? И родительская ответственность. Вот единоборство и, скажем так, воспитание. Как вот это вот все-таки сочетается? Единоборство, И воспитание. ну это практически одно и то же, потому что там же очень много входит философского, психологического воспитания, где мы детей стараемся учить все хорошему, говорить им, что это правильно, это неправильно, да, и дети стараются видеть на нас в авторитет в наших лицах или в наших там коллег и так далее, и они стараются все-таки жить правильно. И я с гордостью могу сказать, что вот кто у нас вот занимается, они стараются вот именно принимать вот активное участие, да. И какие-то там проблемы, мы, ну, я, наверное, банальные вещи скажу, но стараемся, чтобы вот уважали старших, не хамили, да. Сейчас это очень распространенная позиция, да. Ну, стараемся вот именно вот, чтобы в единоборство, чтобы все свои агрессии они выбрасывали вот именно в зале. Ну, в хорошем смысле, я имею в виду. Ну, а на соревнованиях это, ну, там сам Бог велел, чтобы быть сильным и так далее. Это регламентированное проявление Ну, силы. Не, единоборство — это именно Да. то, что воспитывает честный бой, человека Честный бой, честному да, бою. да, да, да. Именно с равным себе человеком, а не насилие какое-то проявлять. Именно выявлять свое превосходство или свою силу, Да, агрессию я на понимаю. ринге. Именно честный бой, чтобы должен быть. Мы же- Один на один по правилам. Мы же детям говорим, не обижайте, не бейте, не надо там драться на улице, да, и они, кто-то это делает, кто-то не делает. А вы Это- формально говорите, не деритесь на улице, или все-таки как-то... Конечно. как-то Конечно, неформально? конечно. С улицей надо работать, Тургун. Вот на минувшем эфире мы Да. выдвинули одну очень интересную вещь. Да? Больше поддерживать, скажем так, не театры моды И КВНщиков. и КВН. КВНщиков, А надо не а работать- больше реальный сектор, который с проблемными подростками Да. работает. Работают Да. именно А на улице. работают с проблемными подростками? То есть получается, если у меня в семье растет проблемный ребенок, то А я почему у тебя в семье должен быть проблемный ребенок? К примеру, у меня хороший мальчик растет, но Да. Можно я если, вставлю одно слово? Нет, давай дослушаем все-таки если он слабый. очень агрессивный мальчик, то я даю его в секцию, и он становится не более агрессивным, а наоборот, спокойнее, да? Ну, в принципе, Возможно, мы, такое. возможно, да. То есть такое. мы можем, родители, Да. отдать его вам, и вы воспитаете его. Ну, мы будем стараться, по крайней мере, это сделать. Здорово. Можно я добавлю Это очень чуть-чуть про здорово. спорт? Вот я, по мне не скажешь, но я часто хожу в спортивный зал, в качалку. Да? Я сегодня вот об этом задумался утром, потому что у меня соседи все казались очень страшные такие накачанные мужчины. Вот, сегодня утром как-то все так Ты их подобралось. боялся, да? Ну, они выглядят страшно. И вот я понял, что за 4 года, пока я хожу, не было ни одного конфликта в спортзале. Ни я участником не был, ни я не был свидетелем. То есть вот эти мужчины в этих спортзалах, они никогда друг с другом не то, что не ссорятся, они даже вот нету какого-то такого агрессивного слова друг другу. Ну, Вежливые. невежливо, абсолютно вежливые отношения. То есть когда мужчина, видимо, уверен в себе, то в нем нет этого. Он не пытается доказывать там что-то. А когда идешь в ночной клуб у нас, вот я сколько был в ночных клубах, я столько же раз там видел драки. Всегда. И причем там участвуют люди, ну, такие, ну, внешне они так выглядят, ну, не как те культуристы, с которыми я тренируюсь в этом. То есть вот такая вот есть интересная закономерность, оказывается. То есть, Мне кажется, что у них просто нет сил больше ни на что. То есть ни на конфликты. У нас же мужчины, почему они начинают драться? Потому что они... нет, там такие люди, что у них есть силы на все. Вот. У них они же рука качаются. больше, чем моя голова. Вот нет, Они же серьезно. заняты чем-то, они тратят свои силы на качалки, да? Не, ну я думаю, что все-таки дело в уверенности в себе. В уверенности. И я еще хочу добавить вот по поводу полиции, да, что вот, я один раз позвонил в полицию, говорю, грабят автомобиль. Они говорят, а вы не могли бы его подержать? Я пошел и подержал этого
человека. А потом я понял, что я выходил один, без оружия, а вдруг их там несколько, а вдруг он с ножом, он пытался меня этим камнем ударить. В общем, ну, слава богу, я скажу, вот, ну, я его поддержал, но, слава богу, полиция приехала очень быстро, буквально в течение там 3 минут. И благодаря этому, как бы, этот подержанный он не пострадал, потому что успела полиция быстро приехать. Но я вот пожалел, что я вышел, и у меня 3 детей, и как бы... Все, что Да, угодно я могло жалею, что я так случиться. сделал. Я считаю, что не надо вмешиваться. Пусть вот эти вопросы, как бы, полиция решает. Я вот хочу... Они граждане должны хочу- принимать. Вы проявили свою гражданскую позицию. Это, Я жалею об этом. Ну, я думаю, что, наверное, жалеть-то не стоит. Может быть, стоит даже гордиться в какой-то степени. Но да, безопасность наших граждан – это Он первое. поступил безрассудно. Безрассудно. Ну, человек бывает недооценивает, бывает переоценивает свои силы. Если ты выходишь, там толпа действительно 5 человек, и каким бы ты большим и сильным не был, там, я не знаю, 10-й дам может быть, но никто от удара в спину тебя никогда не застрахует. Да. И в этом нужно всегда рассчитывать, да? И когда вы видите такую ситуацию, проще всего позвонить на 02 в полицию и держать с ними связь для того, чтобы корректировать сотрудников полиции. Потому что у нас есть интерактивная карта, где указываются наши экипажи, которые едут, с какой скоростью они едут, сколько времени нужно для того, чтобы они подъехали на этот вызов. Все-таки 21 век, мы не стоим на месте, мы стараемся. Вот 3 минуты. Вот раньше сколько бы вы ждали полицию? Да, Милицию. да, я помню, в 90-е годы это вообще было. Да им зарплату повысили, и реформу провели, они нормально стали работать. Полиция-то как раз меньше проблем появляется в последнее время. Но, Надежда Викторовна, я вот все-таки с звездой Следственного комитета хочу. Женщин не тягают в железо, поэтому они не умерены в проявлениях агрессии. Они хватаются чуть что за кухонный нож и своих благоверных режут чуть не по попади. Так? Ну, я не скажу, что это так, потому что женщина женщине рознь, то же самое, как и мужчина мужчине. Да. Здесь все дело все-таки, наверное, в воспитании и в каком-то внутреннем мире, внутреннем содержании. Оно либо есть, либо его нет. Если человек при превышении какой-то своей допустимой дозы алкоголя, когда он понимает, что у него все уже переклинило, он может остановиться. А есть люди, которые на это не способны. И может быть даже дело не столько в алкоголе, сколько действительно в содержании черепной коробки, потому что здесь дело даже не в половой принадлежности, понимаете? Могут драться женщины с женщинами, может драться женщина с мужчиной. И ее может ничего не остановить. Вот буквально сегодня у нас на сайте размещена была информация о вынесении приговора в отношении жительницы одного из районов республики, когда да, она сидела в компании со своим мужчиной, выпивали спиртные напитки. В итоге произошел между ними конфликт, он ее оскорбил, как она посчитала, она взяла нож и нанесла ему ножевое ранение, от которого тот скончался в больнице. Одно ножевое ранение, причем даже не в сердце, а в бедро. Вот вам, пожалуйста. Давайте я попытаюсь ввести вас в такой эдакий когнитивный диссонанс. Это когда вы застопоритесь и не найдете, что сказать. Давайте? Попробуйте. Хорошо, попробую. Муж, не отличающийся особо позитивным, скажем так, поведением, в целях, может быть, профилактики каких-то семейных проблем, каждый четверг подвергает жену, скажем так, в том числе телесным наказаниям. Ну, грубо говоря, теория отрезвляющего, скажем, удара в челюсть среди мужей некоторых, да, она имеет место быть, согласитесь? Ну, наверное. Терпит она, терпит, год терпит, 2 терпит, 3 терпит, на 4-й один прекрасный момент хватает ножик и Они- нет больше мужа тирана. Проще ей уйти просто. Вот совершенно верную вещь сказала Александра. Зачем на протяжении 4, 5, 10 лет терпеть, успокаивать себя тем, что у вас растут совместные дети, их нужно воспитывать, их нужно поднимать, ставить на ноги? Нужно валить, да? Нет, не нужно валить. Нужно Нет, в смысле, просто, убегать. ну, не просто убегать, нужно принять решение, сесть поговорить, глядя друг другу в глаза. Если у человека еще хоть капелька разума осталась, я думаю, он, ну, как минимум, будет заботиться о том, чтобы его женщина, его семья была счастлива, если он на это способен. А если нет, то здесь правильно вы сказали, собирать вещи и бежать куда подальше, пока жива. Давайте мы телефонный звонок примем, и после этого вторая часть психологического нашего фронта. Да, мы слушаем вас. Здравствуйте. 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 У меня вопрос к нашим дорогим полицейским, да. Вот, например, ну, случилось что-нибудь, правонарушение какое-нибудь, и вот человек подходит и пишет заявление. Вот, например, по утере там сотового телефона.
пишет заявление, и поезд на этом, можно сказать, останавливается и заканчивается на этом. Вот почему сотовый телефон не могут найти быстро, четко. Говорят, тысячи таких заявлений, и у нас времени нету. Ну, осведомленные люди говорят, поиск сотовых телефонов это вообще быстро. Я более чем согласен с вами, да, в этом вопросе, но хочу сказать, что это вне темы нашего сегодняшнего разговора, это проявление насилия. Поэтому я уверен, что один из руководителей городской полиции принял это к сведению. Да, я, наверное, отвечу. Действительно, у нас есть проблемы по сотовым телефонам, потому что как бы они пишут заявление о том, что утеряли сотовый телефон. Очень часто такие моменты, потому что сотовые телефоны у нас сейчас какие? Большие. Кладут в карманы, где-то оставляют их, где-то забывают. По тем фактам, где у нас есть факты краж, мы возбуждаем уголовные дела. В рамках расследования уголовных дел мы ищем и зачастую находим эти сотовые телефоны. По потерянным сотовым телефонам, почему находим? Потому что их сбывают. По потерянным сотовым телефонам мы смотрим, когда происходит, например, последний звонок, когда идет у нас, например, последнее соединение. И бывает, что после потери телефон находился в активном режиме еще 2-3 дня, то есть пока не села батарейка. Где-то он, то есть потерялся, все, его уже не найдешь. И по данным материалам мы смотрим, когда телефон был активен, и активен ли он будет в будущем. То есть мы их периодически оживляем, вот эти материалы. Бывает, что находим. Ну, это вне темы, еще раз говорю, вне темы. Вот на очень интересной ноте мы с Надеждой Викторовной закончили, потому что Так я хотела бы женам, продолжить, которые да. испытывают насилие, да, в семье, не проявлять насилие нужно, а сматывать удочки, да? Я как семейный психолог, да, хочу вообще сказать про то различие проявления у мужчины и женщины вот этой агрессии. Если мы говорим про вот это семейное насилие, оно, к сожалению, очень распространено. И еще, к сожалению, есть такой момент, что полиция тоже не любит приезжать, например, на домашние разборки. Они сразу спрашивают, будете писать заявление или нет. И если женщина говорит, ну, может, нет, может, да, они говорят, ну, тогда сами разбирайтесь. Есть такой момент, да? Не совсем так, наверное. Но очень много таких случаев, когда женщина не может позвонить, или не звонит, или не хочет, или ей не дают позвонить, и насилие, оно случается, и оно нигде не регистрируется, она не пишет, и она не может развестись. Очень легко сказать, а что ты терпишь, иди да разведись. Но многие испытывают как раз-таки в таких отношениях именно так называемые созависимые отношения, когда один агрессор, а другой играет роль жертвы. И такая пара на самом деле, да, она очень стабильна. То есть они выполняют свои роли и друг друга в чем-то удовлетворяют. И такая пара... Стокгольмский синдром, да? Да, такой симбиоз, который может держаться очень долго. И здесь есть такой момент, что женщина может очень долго терпеть, но в какой-то момент, да, там лет через сколько-то, у нее в один прекрасный день терпение не выдерживает, и она вот производит один там удар или не один, и со смертельным исходом. Таких случаев очень много вот бытовых, да, вот когда женщина убивает. Если говорить про агрессию вообще как про эмоциональное проявление, любое эмоциональное проявление – это ответная реакция на что-то. Радость, печаль, грусть, тревога, беспокойство – это все ответ на что-то. Или какая-то информация получена, или мы что-то вспомнили, или мы что-то прочитали, увидели там и так далее, да, во сне приснилось. И эта реакция, она должна выходить обязательно. Агрессия Как в том у меня, числе. да? Как у меня, да? Как у вас сейчас замечательно она выходила. Очень Да? эмоциональный, поэтому я очень редко говорю. Вот, и я вот в прошлый раз говорила в радио-телеэфире, да, о том, что у мужчин и у женщин вот это выражение, проявление агрессии, и в том числе, оно разное. Женщины более эмоциональные, и они всегда вот это вот проявляют как-то, да, если она обиделась, она сразу проявляет обиду, да, если она злится, она может сразу позлиться. У мужчин по природе эмоциональность, она менее выражена, чем у женщин. Она подавлена. Подавлена, и еще подавлена культурно, воспитательно. Мужчина не должен быть слабый, проявлять, там, переживать. И мужчина всегда должен держать такую маску того, что у него все хорошо. Но это же и так не бывает, чтобы всегда все хорошо, да? И свои переживания мужчина все запирает в себе. Почему у нас, дорогие мужчины, они вообще меньше живут? Да, потому что как раз-таки они не могут вот эти эмоции выражать, да, и сердце, поэтому вот инфаркты, там, инсульты очень часто бывают вот раньше у мужчин, чем у женщин, как раз-таки из-за этого. Вот, и поэтому вот я в прошлый раз говорила, что спорт замечательный способ как раз для мужчин и для детей в том числе. Если ребенок такого холеричного склада, если он очень подвижный, если
нужно что-то двигаться, не сидит на месте, ему просто вот обязательно нужно его отдать в какую-то спортивную секцию, чтобы у него вот это вот выходило, да, энергия эмоциональная. И еще такой момент по поводу того, почему женщин таких агрессивных стало больше. В массовом сознании культивируется образ такой активной женщины Лары Крофт, миссис Смит, которая наравне с мужчиной. Она просто выглядит как женщина, но причем ничего женского у нее нет. Она не ведет хозяйство, например, если возьмем миссис Смит, да, она там заказывает еду. Она там, ну ничего женского там практически не делает. И она как мужчина, то есть она выглядит как женщина, но по сути это мужик. Да, которая может и драться, и владеть любыми видами оружия там, и так далее. И юные девочки, глядя на эту красоту небесную, да, конечно, считают, что вот я должна быть такая, которая мужика заткнет, да, и там везде там. Но в вот этом первая. один плюс есть, в этом один плюс, Надя, есть. Но Знаешь, это что? смешение ролей, это не женская роль все-таки. Женская роль, я не говорю, что она должна на кухне Какой сидеть, там, плюс? рожать. Хочешь скажу, какой Нет. плюс? Какой? Больше стройных девушек стало вокруг, согласитесь? Внешне, да. А внутренне вот приходят и говорят, вот почему мне не везет-то с мужчинами? Я там вся такая Лара Крофт распрекрасная, а вот не уживаются со мной мужчины почему-то. Все сбегают после первого Вообще с свидания. женщинами трудно, я считаю. Как бы, Тургун, Не сказал, что прошлый раз вот, и мы сегодня затронули тоже вот детские какие-то регулирующие моменты, да? А вот давайте приведу пример. Если бы двум конфликтующим сторонам того же аэропортовского конфликта, да, который вот отчаянно в средствах массовой информации муссируется, дали бы возможность, допустим, в рамках клуба Уранхай, да, прийти и, ну, скажем, выяснить, кто из них сильнее, круче. В виде эксперимента. Под руководством там старших. Нет, ну вот сейчас вот коллега говорила, да, психолог, агрессия, как и страх, она должна быть контролируемой независимо от женской или мужской, от детской или от взрослой. И в том плане, что вот сейчас в интернете тоже писали, что надо побольше секций по единоборствам, чтобы дети туда ходили и выясняли отношения там. По ситуации с аэропортом там обычная, по идее, бытовая, как и в наши времена, да, в нашу молодость, да, школа на школу, драка, школа на школу, но кто-то там ее преподнес так, что там присутствует национальный оттенок и там какая-то группировка, вот Девяткинский или какая там. Мне кажется, что здесь в основном общественное мнение формируете вы же. Средства массовой информации, интернет, вот газеты. Вот. И поэтому здесь как-то... Мы лично, да, вот мы с Александрой, мы пытаемся найти выход из этого положения. Вот я говорю... Из какого положения? Из положения... Из положения, когда вот приходят в клуб, хорохорятся и бьют друг другу морду. Нет, насилия больше или меньше не стало. Даже вот сейчас коллеги... Статистика говорит обратно. Да, статистика говорит, что стало же меньше. Просто стало сейчас вот средств оперативно доставлять вот информацию, да, людям. Ну, быстрее человек получает информацию о тем или каком-то деянии, да, об агрессии, о правонарушениях. Поэтому вот сейчас мне кажется, что... Нет, а сама идея как вам, вот, и Целестин, и Тургун? 24-я школа, которые участвовали в конфликте, да, и 38-я школа, ну там по 5 человек присылают, и там Комур Хапсагай, который, ну скажем так, и выясняют, кто круче, допустим. Да? Можно я вот скажу? Да. Вот, Да. так сказать. Возможно, такое развитие событий, конечно, может иметь место, но при одном условии. Вот этих ребят определяем в секции, они занимаются там год. И через год, если у них будет желание, они уже могут продолжить свои, как бы, на ринге эти свои вопросы. Почему? Потому что очень много травм происходит, когда новички спаррингуются друг с другом, практически ничего еще не умеют, но имеют большое желание. Здраво. Имеют большое желание. И вот там что-то где-то неправильно сделал, где-то там рычаг не так, где-то там руку не так поставил. Ну и вот от этого травма. У профессионалов, вот посмотрите, на самом деле очень редкие травмы на ринге происходят. Хотя бьются-то тяжелее. Хотя бьются там они не на жизнь, а на смерть, на самом деле. То, что мы видим, там вот, как бы, я думаю, что очень многие фанаты Федора Емельяненко, и когда его смотрели бой с Рэндалманом, как он его кинул так, что все думали, что все, наверное, на этом бой закончился, и тут же Федор через несколько секунд буквально выворачивается и побеждает техническим нокаутом. Здесь вот надо посмотреть. И когда дело в том, что это вот мы видим на ринге двух человек только. На самом деле все единоборства, да, вот это командно.
Это команда. Команда, отлично. И все-таки и психологию, опять же, культивирования насилия и прочие вопросы мы рассмотрим после, опять же, неизбежной рекламной паузы, которая неизбежно должно быть как наказание после любого преступления. Ну что ж, дорогие телезрители, мы продолжаем третью часть нашего разговора о проявлении насилия. Мнений очень много, как избежать насилия среди школьников, взрослых людей. И Конкретизируя, скажем так, вот у Тургуна Попова есть позиция неприемлемости. Вот я предложил, сведем давай школы, которые участвовали в конфликте в аэропорту, да, чтобы они в честном бою выяснили, кто круче. Нет, конечно, неприемлемо, потому что это будет продолжение конфликта. И не надо их разделять вот на такую школу и на эту. Мы готовы, например, вот со своим коллегой их взять, вот этих ребят под опеку, пусть они к нам приходят, тренируются, занимаются спортом, а именно устраивать так, разделив их на школы и выяснять после того, как они позанимаются у нас, кто сильнее, какая школа сильнее, это, мне кажется, неприемлемо. Но любое разделение Можно на я команды. добавлю насчет неприемлемости? Вот чуть-чуть, да, что вот когда я приезжаю из другой страны в Россию, мне становится страшно. Потому что я понимаю, что здесь живут такие же люди, как я, которые готовы применить насилие в любой момент. В Европе детей так не воспитывают, как мы. Чтобы нужно обязательно бить человека. Именно Зато там физическое больше насилие. сексуальных меньшинств, Алексей. Ну пускай. Но вот мы в 90-е годы выросшие, да, нас все время учили, что надо драться, надо физически решать конфликты. Это примитивное мышление, это какой-то, вот как собаки между собой там разбираются путем кусания друг друга, вот это такое как же же добро поведение. должно быть с кулаками? Вот мы должны, Зло должно быть наказано. Вот я Чем? говорю, Силой, большей силой. мы должны детям объяснять, что конфликты нужно решать без насилия. Своим детям объяснять. Тогда наших детей никто не будет бить. Понимаете? Если вы не хотите, чтобы вашего ребенка били, не говорите ему, чтобы он бил других детей. Вот и все. Согласитесь, Если Владимир, Все это очень просто. запрещается, обязательно надо показать выход, как это делать А правильно. город Якутск, я знаю, что по сравнению в России, по показателям преступности очень на большом, то есть, ну, на передних там местах же стоит, да? Ну, я не скажу. По сравнению с я другими с вами регионами. немножко не Ну, соглашусь. во всяком случае, я в Москве себя гораздо безопаснее чувствую, чем здесь. Зато там население больше, и статистика, Нет, соответственно, ну больше. какая Владимир разница? Нет, Михайлович, это говорит о нашей психологии. Здесь у нас здесь в Якутске психология хуже, вот чем у про якутскую москвичей. психологию я хочу у заместителя начальника городской полиции. Согласитесь, что в случае, когда мужик достал топор в дорожном конфликте, да, можно было обойтись дурак сам дурак. Ну, конечно. Или там Здесь вся ситуация в чем? Если совершается дорожно-транспортное происшествие, например, столкнулись два автомобиля, либо кто-то кого-то подрезал. Когда случается такая ситуация, это административное правонарушение. Когда люди выходят бить друг другу лицо, а если еще и они применили насилие, либо угрожали применением насилия, это переходит в плоскость уголовно наказуемого деяния. За это можно получить реальный срок. И, к сожалению, вся эта благосфера, она выхватывает какие-то моменты, например, начало конфликта. вот опять был на благосферу. Это постоянно. Мы же сейчас как бы живем в 21 веке, век развития высоких технологий. Вот. Это начало конфликта. Например, где-то кто-то кого-то побил, где-то кто-то кого-то убил. Мы вот это все на начальном этапе смакуем. Происходит обсуждение. 6 месяцев или более, может быть, расследовалось уголовное дело, и человек получает реальный срок. И вот этот финал, к сожалению, не доводится скажем так, до жителей. И от этого говорят, Посмотрели комментарий Следственного комитета, что тогда-то, тогда-то был осужден тот-то, тот-то к такому лишению свободы. Все. После этого никаких обсуждений. Это уже никому не интересно. это очень сухо. Это, не интерес- Экшена нет. Экшена нет, да. Вот мы говорим, почему насилие? Я приведу пример из Древней Руси. Да, когда рождался ребенок, достигал там определенного возраста, ему давали в руки обоюдоострый нож. Он им играл, резался и испытывал боль. Так ребенка знакомили с болью. Какую боль может испытать ребенок, сидя за компьютерной игрой? Обратной связи абсолютно нет. Там можно спокойно убить, там можно спокойно ударить, там можно спокойно прийти в полицейский участок, его разгромить и так далее и тому подобное. Ничего тебе за это в компьютерной игре не будет.
Ну, и Потом многие постепенно... проецируют на жизнь, да? И это Потому что пнул полицейскую машину, и ничего тебе не будет. Нет, как это не будет? Я не соглашусь. Нет, ну все говорят же, что насилие проявляется, вернее, вот этих проявлений насилия становится как бы выражено больше во многом благодаря безнаказанности. Вот И о было чем и такое речь, вы мнение. понимаете? Нужно, правильно сегодня коллеги говорят, уважаемые, что нужно контролировать то, чем занимаются ваши дети. Это, вы знаете, ну ни в коей мере не оправдывает родителей тем, что они говорят, вот мы зарабатываем деньги, у меня нет машины, у меня нет шубы, у меня нет телефона. Это смешно. Взрослые люди, которые способны были создать семью, которые способны были родить детей, они должны думать прежде всего о том, чем занимаются их дети. Ведь посмотрите, у нас сегодня сколько, вот мы говорим, что много стало педофилов. А кто они педофилы? Они ведь те же родственники, знакомые, это люди, которые силком, как правило, детей никуда не тащат. Они вхожи в семью, они знакомые, они, я не знаю, коллеги по работе у родителей, это же действительно так и есть. Это большее количество случаев, это страшно. И наши уважаемые некоторые родители, которые бросают детей на воспитание бабушкам, тетям, дядям, вот мы работаем. Этого не должно быть. Он должен каждые 5 минут, 10-15 контролировать то, чем занимается его ребенок. Только таким образом мы способны оградить их от насилия детей. Жму вашу руку, Надежда Викторовна. На 250, на 2000% согласен с вами, согласен Да, вот с этой позицией, я что тоже согласна, то, что не то, что контролировать, а давать тепло, ласку, потому что Да. ребенок, Он может выйдя искать в на другом месте. Да, на улицу он будет искать в педофиле, в том же маньяке эту ласку. И все. ужасно. Но тем не менее, еще один аспект такой, что вот я говорил, добро должно быть с кулаками и так далее. Да? Вот эти вот все-таки... Я и вообще не согласен с этим. Вот Нет. если отец возит в багажнике бейсбольную биту, и сын видит, что папа готов проломить голову другому человеку. И как он, этот сын, должен вообще жить? Он в жизни не приходит с такими представлениями о том, что надо бить людей других. И, пожалуйста, вот это поколение сейчас еще вырастет, возможно, будет еще хуже. Вот дети детей 90-х, да, вот они будут выращены, заточенные на насилие. Понимаете, я хочу, вот, чтобы хотя бы на этой передаче кто-то услышал и не говорил своему сыну, иди бей кого-то. Скажите своему сыну, не бей никого вообще никогда. Сдачи дал типа, да? Да, Молодец. ты сдачи дал, ты молодец. А вы думаете, что все время ваш сын будет всех бить, а его никто не побьет. Наоборот всегда будет. Поверьте. Надежда Михайловна, что-то хочет Нет, сказать? я просто хочу сказать, что я абсолютно полностью согласна, да, потому что действительно дети учатся, подражая, можно говорить 200-300 слов, но вот если вот мы так вот говорим себе, дай сдачи, ты должен быть первым, не жалей никого, ты должен добиться, иди вперед, то дети так себя и будут вести. По-другому никак не будет. Вот они смотрят на то, как мы себя ведем. И если мы действительно побежали на работу, и нам все равно, что с этим ребенком, он тебя просто что-то дергает, ты вот вел, я пошел тебе деньги зарабатывать, то ребенок, безусловно, пойдет искать себе или тепло, или какую-то забаву, или что-то еще. Это однозначно. И еще я хочу сказать вот про «добро должно быть с кулаками». Откуда такая фраза взялась? Ну вот я говорила про 90-е годы. Да, в 90-е годы выживайте как хотите. Выживайте как хотите. Человек человеку враг получился, да? Выживайте сами. Оттуда вот это идет философия. Но сейчас мы уже... Почему мы вот вроде преступлений стало меньше, а мы вот говорим, что их стало больше? А мы не хотим так больше жить. Вот стало лучше немножко экономически, спокойнее, и люди поняли, что мы вообще не хотим так жить, мы хотим жить по-другому. И вот эти вопросы, мы не хотим мириться с насилием. Им стало что терять, да? И стало что терять. Должности, ну, не только возможность купить новую плазму. Мы хотим, чтобы Отпуск. мы хотим, чтобы дети шли спокойно в школу, и поэтому, когда мы видим насилие или где-то мы слышим, что какая-то драка, мы начинаем возмущаться, мы боимся, что это с нами случится, и, может быть, в глубине души мы боимся возврата туда, в 90-е годы. Вот этот вот страх. Поэтому мы вот каждый случай вот так начинаем описывать. В обществе произошла Да. подмена ценностей. Духовные ценности изменились материальными ценностями, да, вот про что говорили, что родители зарабатывают, а на самом деле все идет из семьи и от родителей. В той семье, где родители заняты детьми, общаются с ними, проводят вместе время, ездят путешествовать, разделяют какие-то семейные традиции, там нет насилия. Да. А где действительно родители отдельно откупаются, проявляют любовь именно в материальных каких-то вещах, да? Приходит родитель, говорит, я люблю своего ребенка, у него есть там iPhone, iPad, и это моя любовь. И, Да? и этого ему достаточно, да? Да. Да. Отлично, хорошо. Я так думаю, Саша, ты довольна сегодняшним разговором в целом? Да, мне понравилось. В целом, да? Да, Ну да. и, скажем, ту часть, то, что
Александра Салих должна была дополнять несколько ершистого такого Дмитрия Аргунова. Ты блестяще с этим справилась. Я как твой ментор позволю мне это в прямом эфире сказать. И тема нашего сегодняшнего разговора, которая была проявление насилия, которое, как нам кажется только, да, топор-то был резиновый, да, Владимир Михайлович? Ну, игрушечный. Игрушечный. Кто-то говорит, что в том конфликте, который произошел на дороге, где фигурировал топор, топор оказался игрушечным. И как нам, еще раз, корней у этого явления множество, и они лежат глубоко и в древности, и в нашем недавнем прошлом. Так что возвращаться мы будем к этой теме еще не раз и не раз. И мы благодарим наших сегодняшних гостей, которые дали нам возможность, немножко, может быть, неформально. Я впервые увидел, что люди в погонах очень человеческим языком разговаривают. Спасибо вам за это, Надежда Викторовна и Владимир Михайлович. Спасибо нашим гостям, то, что сознанием дела досконально раскрыли нашу тему. И отдельное, конечно, спасибо Надежде Михайловне. Очень емкие и такие... Надежде Юрьевне тоже. Надежда Юрьевна, скажем так. Спасибо. Это была программа «Не пропустите главное». Тема была проявление насилия в нашей республике, в нашем городе, в наших домах, на наших улицах. Оставайтесь с нами.